Привет всем. Ну, если кто видел, у меня есть на канале сборка бетоносмесителя. Ну, в общем, тот бетоносмеситель, как бы, да, ну, там есть нюансы, есть дефекты, в общем. Сейчас я вам хочу показать еще один бетоносмеситель, который я собираю. Ну, рассказать о дефектах, о нюансах, о недостачах его. Ну, в общем, этот бетоносмеситель будет модернизированный. Вот так вот. Ну, давайте, во-первых, поговорим сначала о комплектующих этого бетоносмесителя. Ну, да, в первую очередь, это емкость. Вот у меня здесь есть емкость. Значит, она у меня размером 1,20 на 40. Высота 40, диаметр 1,20 м. Значит, ну, как вы видите, я вот здесь установил колеса на нее, чтобы она была перевозная. Колеса, каждое колесо, нагрузка идет у нас по 200 килограмм на колесо. То есть 4 колеса 800 килограмм. Ну, эта емкость будет весить, в общем, где-то килограмм, может быть, 300. Ну, плюс загрузка самого материала, ну, итого может быть 500. Ну, не больше, я так думаю. Следующее. По валам. На валу будет такая же конструкция, передача шаровая. Ну, здесь я уже купил 50-й шар диаметром. Шар заводской, каленый. То есть этот шар уже стираться не будет. На прошлом бетоносмесителе у меня был обычный металлический шар. Ну, вот такие вот два вала. Шкивы. Шкивы я взял на редуктор на 3 ремня С-профиля. На том бетоносмесителе у меня был один ремень Б-профиль. То есть он проскальзывал, поэтому как бы на нем я, честно говоря, шкивы переделал. Вот. Ну, само собой, обоймы на подшипнике диаметром 142 штуки. Промеж швеллеров будут вот так собираться. Дальше. Уголок. Значит, я взял 50-й на ноги, чтобы было прочно все. Ну, как вы видите, вот так вот я собрал сами ножки на колесах. В плане шибера. В прошлом бетоносмесителе, значит, я делал полукруглый шибер. Он вот так открывался, в общем, значит, и когда при закрытии, когда материал выгружался, как бы, он здесь попадал, в общем, в щели и мешал закрытию. Поэтому я решил сделать шибер обычный прямой. Выдвинули, задвинули. Я сейчас еще его доделаю, там вот сейчас вот вырежу полностью и потом уже там прорежу, ну это дальше смотрите, увидите. В плане редуктора и двигателя. На прошлом бетоносмесителе я поставил двигатель 2,2 киловатта. Ну, в общем, как бы на полной загрузке, ну, честно говоря, ему было тяжко. Этот двигатель на 3 киловатта. Двигатель и редуктор бэушные. Ну, внутренности у них новые. То есть они просто где-то лежали, в общем, ржавели, в общем, вот так вот. Ну, двигатель вообще он просто как новый. Ну, я, в общем, покрашу и двигатель, и редуктор в цвет. Ну, просто как бы для товарного вида. Вот. Двигатель вот мы разобрали, почистили. Крышку я сейчас не буду снимать. Ну, там все в идеале. В плане редуктора, ну, как вы видите, вот редуктор, да, он ржавенький. Ну, внутренности, валы, вот мы его разобрали. Ну, Владик, поднеси поближе. Они, то есть, четкие, как бы, они не заезженные, ничего, они четкие. Подшипники четкие. Ну, то есть, редуктор этот еще будет пахать и очень долго. Эластичную муфту я взял другую. Вот такая эластичная муфта. Значит, вот так она будет собираться. Вот в эти вот отверстия будет вставляться обычный шланг. Ну, не шланг, а ремень для шкивов, который. Ну, я так думаю, Б-профиль сюда пойдет. Так. Ну что, теперь, в принципе, ставим ее на ноги и начинаем собирать. Вырезал я шибер, значит, вот так вот он выглядит. И приварил на него ручку. Для того, чтобы, в общем, я никаких вот этих вот открытых механизмов я их делать не стал, потому что от них смысла нету. Просто вытащил, сделал 2 рельсы направляющие с небольшим выпуском сюда, для того, чтобы просто взять шибер, поставить и обратно задвинуть. Все легко. Ну, вот такой вот шибер получился. Вот так вот она у нас стоит на ногах, уже на колесах. То есть ее можно одному повернуть спокойно, она поехала. Следующий этап работ, значит, я привариваю, нашел центр в бочке
и привариваю первый вал. Ну, я его сейчас не приварил, я его прихватил на 4 прихватки. Раз, два, три, четыре, с 4 сторон. Почему для прихваток? Если сейчас я начну отсюда его проваривать, допустим, его просто вал потянет сюда. А вал вот этот надо проваривать равномерно, со всех сторон одинаково, чтобы вал не повернуло, не потянуло ни туда, ни сюда, чтобы он как стоял у нас ровненько, так и стоял. Ну, в общем, следующий этап работ: провариваем вал. Значит, Вадик пока сейчас занимается редуктором, сборкой. Так, ну и потом уже будем собирать весь верхний вот этот механизм. Собрали мы вал, значит, укрепили его на швеллер. В общем, вот так это выглядит. Обойму одели на вал. Потом в самом швеллере я вырезал отверстие для того, чтобы прошел наш вал. С другой стороны также одели обойму опять. И все это скрутили. Все. Единственное, вот эту обойму я ее вырезал. Вот здесь с двух сторон, два края я прорезал, чтобы она у меня села плотно к швеллеру прилегла. Ну и теперь, вот такой вот шарик. Вот такой вот шарик вот, каленый, 50 размера. Сейчас я вам расскажу по размерам. Давайте поставим ее на место. В общем, она у нас будет стоять вот так. Напротив шибера. Выставляем ее напротив шибера. Где-то вот так. Эта вся конструкция, она у нас будет вот так подниматься. Смысл шара вот такой. Вот, Владик, принеси поближе. Вот он работает на подшипниках и на передаче шара. Вот это расстояние от вала до вала здесь 5 миллиметров. Но шар полностью плотно сидит, прижимается и к этому валу, и к этому валу. И зазор вот этот 5 миллиметров, это обязательно. Еще какие здесь нюансы. Я сделал разметку так, размер валов, чтобы вот в этих местах швеллер с одной стороны и с другой стороны бочку немного вырезать, чтобы торцы швеллера, они вошли в паз. Чтобы вот этот вот момент, он тоже будет держать, как бы, свое играть в работе его. Ну и что? Еще один момент. На прошлом бетоносмесителе у меня двигатель стоял вот в этой области. Подъемный механизм, он был тяжек. На этом бетоносмесителе я решил двигатель поставить немного дальше, за бетоносмеситель. Вот в этой, вот на вот этом вот месте. Для чего? Для того, чтобы когда мы его поднимали, здесь плюс будут работать амортизаторы, и сам двигатель, он будет уже как противовес. И эта вся конструкция, она будет подниматься легко, туда-сюда опускаться легко. То есть здесь редуктор, здесь двигатель, ну и плюс двигателю будут помогать сами амортизаторы. Ну, в общем, теперь это все. Я так думаю, сейчас вот здесь будем думать, что делать. И здесь у нас будут петли стоять, навесы, которые ставят на ворота. То есть мощный навес. Не отключайтесь, продолжайте смотреть, дальше будет интересно. Закончили мы, значит, сам крепеж, приварили 2 петли, приварил уголок 50 сюда, хорошо его обварил, полностью приварил 2 петли на одну сторону, на другую сторону. Ну и приварили сам швеллер, вот эти лапы, оно как распорка, чтобы туда-сюда он у нас не ходил. Все четко. Ну давайте посмотрим, как он теперь у нас поднимается. Ну как-то вот так вот будет он у нас подниматься. Все, четко он встал в шар. Теперь следующий этап работ. Мы, значит, делаем вот сюда, привариваем 2 уголка и опускаем их сюда ниже. И здесь внизу делаем ручку для того, чтобы мы могли поднять его, вот, чтобы наша ручка где-то закончилась вот здесь. И чтобы он у нас уже был полностью поднят. Подняли, опустили. Ну, в общем, принцип, задумка вот такая. Ну, не отключайтесь, продолжайте смотреть. Дальше покажем. Закончили мы ручку. Значит, вот так она выглядит. Если кто спросит, допустим, вот у меня Варик спрашивал, говорит, а что ты, говорит, вперед вот так вот не выдвинешь ее? Просто вот так вот взять, поднять, открыть. Объясню. Вот этот вот рычаг, это идет распор. Вот сюда я еще приварю 2 уголка, и вот здесь он будет прикручиваться на этих местах. Это для чего? Когда рывок будет делать двигатель, потому что двигатель 380, как бы это все будет запускаться резко, это будет рычаг для того, чтобы он туда-сюда не двигался. Ну, в общем, для чего я ее опустил вниз? Для того, чтобы мы могли доставать руками. Давайте посмотрим, как она у нас поднимается.
Вот оно все у нас элементарно. Для чего подъемный механизм? Для того, чтобы можно было обслужить потом емкость, почистить, помыть и тому подобное. Так вот она закрывается. Сделал с таким учетом, чтобы рука, когда у нас здесь опускалась, не цепляла об борт самой бочки. Вот, то есть спокойно у нас здесь все проходит. Ну а сами вот эти вот моменты, вот эти все моменты, мы их зачищаем, то есть болгарочка, чтобы у нас не оставалось никаких острых углов. Ну, продолжаем собирать дальше. Следующий этап работ. Я установил, одел на сам вал эластичную муфту, нижнюю, вот так вот. Потом поставили редуктор сверху на эластичную муфту и отрезали уголок по размеру от редуктора до швеллера. Просверлили два отверстия, прикрутили его на болты и теперь это все привариваем к швеллеру. Также сейчас с другой стороны отрезаем такой же уголок, также опускаем, просверливаем отверстие и привариваем его к швеллеру. Ну и вот здесь вот мы делаем распорку, чтобы когда редуктор если снимать, чтобы вот этот вот момент, вот эти два угла, они здесь друг друга, в общем, то есть держали. Ну, распорка, в общем, из обычного уголка. Ну, вот таким вот образом крепим редуктор. Закончил я установку редуктора полностью. Также поставил две распорки к уголку, к швеллеру, чтобы он у нас уже стоял крепко и надежно. Следом также установил двигатель. Ну, я думаю, здесь все понятно и видно. В общем, давайте вот так вот сбоку. Ну, вот как видите, идет уголок. Я прикрутил два уголка с одной стороны и с другой стороны. Сбоку сделал вот такие уши. Все это на 16 болтах. Это для натяжного крепления. И здесь я приварил вот такой вот уголок. Ну, сейчас еще вот здесь вот сделаю распорку, чтобы его не гнуло. Закрутил также два 16 болта. И это уже будет работать как натяжные болты. Натягивать они будут вот этот ремень. Точнее, он уже натянут довольно-таки хорошо. Но вот этот ремень уже проскальзывать не будет. Это 100%. Ну и теперь займемся лопастями. Самым интересным. Для того, чтобы нам собрать лопастя, нам понадобится труба 50. И самое главное, это рессора. Рессору я взял из-под газели. Значит, почему рессора? У нее металл каленый. Основное все трение идет на саму рессору. Она стирается быстрее всего в бетоносмесителе. Поэтому металл должен быть каленым. Ну вот ширина у нее, по-моему, сантиметров 7. Ну, а по длине я отрезаю, вот я их порезал уже, вот такие вот лопастя. На прошлом бетоносмесителе лопастя я делал, то есть прям варивал их в трубу, ну, то есть они были бы несъемные. На этом бетоносмесителе я решил сделать лопастя сами рессоры. Когда они сотрутся, ее можно снять, новую вырезал, поменял, и дальше бетоносмеситель работает. То есть он будет вечным. Ну, конечно, не вечным, но очень долговечным. Значит, делаем вот такие лопастя. Вот я сварил трубу 50-ю, приварил к ней уголок. Ну вот если вот Вадик камеру нормально поставит, вы увидите, что уголок приварен под наклоном. Вот как бы с разворотом. Значит, с разворотом я его приварил для того, чтобы сама лопасть уже выкидывала раствор, значит, в шибер. Чтобы она его кидала не в центр бочки, не гоняла по центру бочки, а выкидывала в шибер. И то есть каждая лопасть, их всего лишь 3, они будут повернуты в сторону шибера. То есть каждая лопасть подгоняет под свою лопасть, под соседнюю лопасть раствор.
И в оконцовке это получается как миксер. Он перемешивает, когда открываешь шибер, он выбрасывает это все в тачку. Ну, в общем, под угол порезал трубу, обварил ее по кругу полностью, приварил уголок. Сейчас каленый металл, правда, сверлится очень тяжело, поэтому как бы сверлим сначала малюсеньким сверлышком, потом чуть больше, потом чуть больше. Ну и в оконцовке уже под размер, какой вам нужен болт. Ну, допустим, я ставлю болты 10, 2 штуки, и их больше, чем достаточно. Ну и потом это все варим вот сюда. Устанавливаем лопасть так, чтобы сам уголок у нас был где-то на сантиметр. Вадик, ну покажи вот здесь. Чтобы сам уголок у нас был где-то на сантиметр, на 1,5 выше самой емкости. А сама лопасть, она была где-то на 3 миллиметра не доставала до самого железа. Ну как-то так вот. Ну в общем, потом прикручиваем саму лопасть, выставляем. До бортика она тоже до края не достает где-то 5 миллиметров. Потому что, почему не достает? Потому что где-то здесь есть скачки в самой емкости, где-то от 2 до 5 миллиметров. Чтобы лопасть у нас нигде не зацепила в емкости. Допустим, вот шов, допустим, вот этот. Вот он шов, он где-то миллиметра 3. Чтобы емкость не зацепила, ну вот равняемся где-то по этому шву. Ну и устанавливаем первую лопасть сюда. Закончили мы установку лопастей. Вообще, честно говоря, его полностью закончили. Его осталось только покрасить. Ну давайте расскажу за лопасти. Покажи, пожалуйста. Ну, в общем, принцип лопастей вот такой вот. Тут на болтах. Все, эти лопасти съемные. Когда они сотрутся, их можно поменять. Все полностью обварил вокруг валов. Все. И поставил вот такие распорки на каждую от угла до угла емкости. Лопастей точнее. Также установили 2 амортизатора. Амортизаторы поставили нивовские. И также установили 2 цепи с 2 сторон. Чтобы эта вся конструкция у нас ну, не вырвала, короче. Не вырвала, да, короче. Так, ну давайте посмотрим теперь. Также приварили 2 уха, одно и второе. И просверлили 2 отверстия. Здесь и также, давайте посмотрим теперь, как он закрывается. Единственное, открывается и закрывается он в одном направлении лопастя, чтобы должны стоять. То есть вот эта длинная лопасть должна стоять здесь слева. Вот эта лопасть должна стоять вот сюда, смотрите. Кстати, она сейчас неправильно смотрит, вот ее надо прокрутить. Вот теперь она правильно смотрит. Теперь его можно спокойно закрыть. Все. Смеситель закрытый и готов к работе. Также можно его открыть. Легко открывается. Все, подошли, почистили емкость, помыли. В общем, все удобно. Шарик обязательно надо смазывать солидолом. Сюда ставим 2 болта. И прикручиваем на баранки. Все, как мы прикрутили, в общем, это все. Ну, сейчас установлю кнопку, покрасим его весь, и смеситель будет готов. Ну, в общем, решили мы, значит, как вы видите, двигатель и редуктор мы покрасили в коричневый цвет. Шкивы и все рабочие механизмы, как эластичная муфта, шкивы, ручки, мы красим это в желтый цвет. Ну, это, в общем, моя фантазия такая. Ну, а саму емкость мы решили покрасить в зеленый цвет. Ну, в общем, вот такая вот интересная получилась бетономешалка, получится. Веселая, в общем. Зеленого бетоносмесителя я еще не делал, это будет первый. Ну да. Ну, продолжаем красить. Закончили мы с Владиком красить и собирать наш бетоносмеситель. Ну, вот так он выглядит. В общем,
как-то вот так вот. Запустить я его не смогу, но я попросил ребят, которые заказывали, чтобы они мне засняли видео, как он работает полностью, и прислали мне на почту. Ну, это я выкину потом отдельный ролик по его работе, как он будет трудиться, в общем. Ну, а так... Ай, здесь в краску залез. Краски, да. Так, все прекрасно. Только покрасили. Владик, ну покажи поближе. Вот на лопастях, да. Вот так вот он. Вот лопастя будет крутиться. Значит, на выходе я сделал где-то 20-25 оборотов. От 20 до 25. Это по шкивам. Ну, в общем, как-то вот так вот. Ну, кому видео понравилось, ставьте лайки, делайте бетоносмесители, если у вас руки растут с плеч. Заказы делайте тоже. Да, делайте заказы, в общем. Ставьте лайки. Всем пока.